17 3... года нам стартап <laughs> Лайка, мистер Сани. Ми мы тут э, разважаемся не только кашечками, но и, например, Людина Цукерберг. <laughs> а сам он будет рассказывать, как выглядит его место работы. Вот именно тот сладенький. Мы к нему придем, конечно же, в гости. Посмотрим, как Ні выглядит его офис. А также еще мы с вами поговорим о серьезных вещах. За какой час времени человечество может использовать все ресурсы Земли, а также... И главное, наиболее тема, наиболее важная, наиболее куртка, что робот массаж. Вот смотрите, вот я уже начинаю. Целовика. И у нас сегодня робот массаж. Мы не в жалегаты? Настил. Давайте сейчас все же серьезно. Серьезно. Мы все с вами на самом деле понимаем, что человек это самая громадная болезнь для Земли, для нашей планеты. Увы. Это антропогенная небезпека. Так буду краще сказать, потому что действительно мы очень часто шкодим Земли и матинцы. И представьте, людство выше. По річні ресурси на планеті тепер всі ми живемо у борг. Про це повідомляються дослідники з проекту Global Footprint Network. і вчені наводять приклади, що 2014 року. Е было где-то 7 месяцев для того, чтобы в речные э, вещи взять и использовать. А в а 2015 году -го... року... лимит завершился на 6 дней ранее. То есть мы использовали э, лимит э, того, что нам предоставляет матушка Земля, на 6 дней ранее, нежели в 2014. -м. Короче, мы живем в долг уже давно. То есть ресурсы проедаются намного быстрее, и все э, говорят про то, что в 2015 году ожидают большая проблема, если мы не заплынемся. И поэтому требуется жить экологично. Ахота. Это ловля рыбы. В конце концов, наше водоснабжение, которое мы теряем ежедневно, потому что не заботимся о охране окружающей среды и не живем экологично и осознанно. Именно это все совершает невероятную, необратимую ошибку. А ты же помнишь, что где так приблизительно 96% у людей как раз воды, так? Да. Бережите воду. Не откладай на завтра те, что можно надыхаться уже сегодня. Крутые идеи, фантастические гаджеты и секреты успешных людей. Все это прямо сейчас стартап-шоу с Нескафе 3 в одному. Я знаю, человека, у утяла распустить просто Конечно, именно этот сладенький Марк Цукерберг он совсем недавно пригласил а, с помощью соцсети, собственно, его же соцсети, к себе в гости, чтобы люди посмотрели, заглянули на его офисную жизнь, лаконную жизнь, чем интересуется Марк, что читает, что находится у него на столе. Так вот оказалось, что а, в офисе Марка а, все сотрудники размещены в одном а, в одной комнате, а именно у него нет отдельного отдельно своих стилей. Ілі адільної комнати, де розполагаються всі його королівські У прямого кабінета взагалі немає о Марка. Да. У засновника Фейсбука немає свого кабінету. Але він каже, що у цьому є дуже багато плюсів. По-перше, спілкування. Тобто, ти можеш підійти до Марка або ж до лайки і вийшти проблему дуже швидко. Це по перше. А по-друге, на його столі ми побачили дуже багато книжок. Він пообіцяв собі та всім оточуючим, що буде, хоча б раз на два тижні читати якусь книжку, і ми там можемо побачити дуже цікавої літератури, нонфікшен, звичайно, тобто да, так, можна, можна там было наблюдать еще и некий новый логотип Facebook, который пока что еще лишь только на стадии разработки, насколько мы понимаем. Тем не менее, можно только догадываться. Конец Марк дня. Холмит. Мы все хотим немножечко расслабиться. Что, как ни э, спа-процедуры или даже тот же массаж от любимого человека, это же просто классно завершение дня. Но, когда этого любимого человека нет, есть специальная куртка, которая у -у -у. вам поможет расслабиться. И у нас Пражня маза, Массажная куртка. Эта массажная куртка будет массажировать, навіть коли когда вы будете ходить. Причем там все механизмы, таким чином э, прихование, что никто не до даже не подумает, что вас кто-то Нет, о, можно о... только догадаться лишь по вашему выражению лица и кайфующему состоянию души. Так, вот да, представьте, прогулянка как проходить. много стрессов сразу снимается. Необычная куртка состоит из жилетки с массажной системой, носить которую можно также еще и отдельно. Вообще, по сути, в тех частях, где вы не любите, чтобы куртка вам масажировала точки, так сказать, і чакри. Ви можете просто відключити систему вентиляції і тому, що там все працює за допомогою повітря, тобто надуваються спеціальні кульки, які б'ють вас по окремим точкам, і роблять масаж. Взагалі кльова річ, до речі, зараз збираються гроші на цю куртку і в майбутньому можна буде її носити і при цьому заряджатися позитивом і всіма іншими речами, які ми тут видаємо у студії м 1 До речі, ми сьогодні заряджалися позитивом разом із веселою компанією. Ми сьогодні спілкувалися із дирокашею, гапочкою першу чергу має подобатись, що ти робиш, а вже як там себе хочеш більше чи менше. І де там музичний бізнес, або ти робиш тільки творчість, вибір кожного. А еще мы, как всегда, страдали недоумением, когда наши артисты отвечали странные вещи. Сегодня нас интересовало, кто такие бэкэнд программисты и чем они занимаются в этой жизни. Программист второго эшелона, то есть не очень популярный. Начал заниматься м -м, сетевым маркетингом, потом ему не понравилось, потом все наладилось, он бэк-ин. Который типа на заднем плане постоянно. В конец, да, возвращает. Вернулся и стал опять программистом и снова занимается своим любимым делом. При этом получает большие деньги. Так, напомню, так. так. Вот это вот бэк-ин программист. Мы кажемо до побачення по Так, завтра у вторник с новыми силами поворачиваемся. Лайк с новыми э, силами. И с и... новыми колечками, между Эх. прочим. Я уже даже подготовила все, что мне будет завтра. И А вы... завтра побачим образ Для лайки. того, чтобы радовать вас и Сани, отдельно тебя. Ого, ого, завтра в 14 побачиваемся. вай, фай.